шум какой-то непонятный. Как будто что-то стучит. Как будто что-то стучит, непонятно этого нет. Непонятно с какого края. Где-то здесь. Да, где-то вот с той стороны. Маховики. Так, мотор прогрелся. Шумы исчезли. Работает ничего, нормально. Но слышно какой-то гул или шум, как в трубе, где-то снизу. Вот. Где-то снизу, как в трубе. Эхо какое-то отдается. Слышно, да? Как в трубе где-то гул стоит. Глухой такой. Вот где-то посередине, где-то вот здесь. Вот у кого такие же проблемы. Еще звуки появляются, когда обороты увеличиваются. Вот сейчас, вот, допустим, на 4000 обороты начинается звук такой вот. Должен так быть или нет? Вот в чем вопрос. Когда переключаю передачу, он у меня ослабевает и опять до 4000, когда доходит, опять начинается урчание такое. Не могу понять, это нормально или